Мы собрались сегодня, чтобы поддержать решение русского мирского головы Николая Ярославовича Романюка об увольнении Киричука с посады директора, который был уволен 31 декабря прошлого года. Николай Ярославович Романюк назначил керевника предприятия, который довел до банкротства практически ДКП тепло За 2014 год не было ни одних сборов трудового коллектива по выполнению э, требований коллективного договора. Кроме того, он не считается с коллективом вообще. Даже если взять 21 декабря, когда мы к нему пришли с требованием провести сборы трудового коллектива, на это Киричук вместе с начальником службы безопасности Павловским вызвали наряд милиции, который прибыл и ужаснулся. Никакого арестовского захвата нету. И против своих же работников Киричук вызвал наряд милиции. 25 декабря, когда Николай Ярославович Романюк прибыл к нам на сборы трудового коллектива по команде Киричука, были закрыты все кабинеты и административное здание было пустое. То есть, по сути дела, Киричук плюнул не только в коллективу в лицо, но и Николаю Ярославовичу Романюку. Николай Ярославович Романюк ошибся в этом руководителе, и своим решением уволил его. Сейчас же Киричук хочет восстановиться и считает незаконным решением Мискового головы о своем увольнении. Мы пришли отстоять решение Мискового головы о том, что он законно уволил Киричука.